Я знаю, что все мебельщики сейчас меня возненавидят, но я все-таки хочу поделиться с вами этим лайфхаком. Как сэкономить при сборке мебели до 40%? Вы получаете от нас дизайн-проект на вашу мебель со всеми размерами, со всеми деталями. И вы можете поехать в цеха, где делают распил вашего материала, а там же найдется и технарь, который собирает вашу мебель. Таким способом вы можете сэкономить до 40% от общих денег, которые вы планировали потратить на вашу мебель.